вино, вино червоное, котя. Скажи, Наташа, давай любов'яться ставаю. Другий день нашої поїздки. Ми стали зраненько в 6 годині, поснідали. Сьогодні нас чекає важка дорога, Ми будемо 70 кілометрів наша дистанція поїздки. В село Горбач, Горбань, Горбач і Горбань. В наші речі забрали. Мікроавтобус, ми беремо з собою легкі речі, тобто там рюкзак, саме необхідне, там фотоапарати, курточка і вирушаємо через 5-7-10 хвилин. Слаблення добре. враження, вестибулярний апарат бореться і загойдуванням. <гум> Ні, я тобі розкажу, що тебе бореться. Тебе бореться твоя чоловіча сила і слід між двома дівчатами. Ти намагаєшся в себе в руках тримати. Намагаюся. <гум> <гум> Боємось перевалу. <гум> <гум> перевалу? <гум> так. <гум> да. Страшно. Тобто ви думаєте, що у вас сили не вистачить покорити 10-кілометровий підйом, так? Це наш капітан. Ми ось дуже любимо, ми вілеємо його. Стараємося, Бережать, так? Стараємося лишній раз не злити його. Но вона гірша доїшника, вона навіть 50 грамона, не дозволяє випити. Штрафує безбожно. Поки ja. ні. Це вело вел... вел... <пілляє> ну, <пілляє> ну, Ви нам щось скажете, якийсь Такісь... ком комент вам безпеки. Чтобы вам не требовалось алкоголя для хорошего настроения и для включения педалей. Да, но для переваривания пищи... Исключительно по вечерам. Вы, вы нам какие-то интервью дайте нам, там о ланьке. Я купила, вот я на него привезли. Да, мы не что сказать. Слышно поедем. Да? Что чекаете сегодняшнего дня? Чуть-чуть километров хотя бы. По такую ровную. Загореть хочешь? У тебя уже носик загорел, смотри. Да, носик мало, надо же. Так давай, топлес, будешь ехать. Количество кількість аварій збільшиться зразу в два дні. Я вже на звук їхати пора. Ти випив пиво, ти вообще про штрафник. ти в штрафбаті сейчас пойдешь. Я 250 грамм всего. 330. Ні, я не допива, там назад. Яремо, ти дуже не гони, бо ти поїв дуже таку енергетичну їжу. Я может, не встигнуть. Ясно, ну, не вейся, я за тобой буду. Иля. Да. Вперед, только вперед. Все вперед, перевал. только вперед. Да. Иля у нас э, с спидмоско... Подмосковья. Так нам сейчас из С Подмосковья, <laughs> да. Я ощущаю, что у нас была первая часть такая расслабленная. А. Долго ехали так не напряжно, потом еще покушали. Вот. Ага. Сейчас будет как раз самое интересное. Понятно. Философия Желтый. жизни. Вперед, Филос... и вверх. Вперед и вверх. Все? Хватит. Философия не должна быть слишком пространной. Нельзя растекаться мыслью по древу. Тосты ты длиннее, каш. Тосты? Да. Это философия. Ну передача я. Тост должен быть коротким, как выстрел, чтобы не мешать. Dzień dobry,

Такое. один раз в ресторане стырил Пуфик, потому что обиделся на плохое обслуживание, да. это не ради адреналина выходил, он в вестибюле лежал, Пуфик я думаю, что взять, взял и вышел зимой а там заходил кто-то который меня знает да. очень далеко но ничего не сказал ну мало ли что он с Пуфиком, черт его знает мы вышли метров 200-300 прошли, Пуфик спрятал за углом провел девчонку, вернее не провел на... дальше, пошел провожать слышу, кто-то орет там сзади со стороны ресторана бежит к нам. А пуфика уже нету, я уже успел, успел спрятать его. Он прибегает, говорит, вот идите к нам назад, тут есть какая-то проблема. А в чем дело? Ну вот пойдемте там, вот сейчас разберемся, пойдемте. Говорит, а в чем дело? Я уже у вас побыл, иду домой, девушку права. Нет, ни в какую. Ну пошли. Ну девчонка молодец, все сообразила, что нас заходим туда. А тот тип сказал, что я выносил пуфик. Конечно, мне меня наезжать. Где пуфик? Ты стырил у нас пуфик. Я сразу думал, как выкрутиться, говорю, да вы что, с ума сошли? Как я могу, порядочный человек, у вас три пушки? Советский порядочный человек, ты за вас Да, тем более с девушкой все заплатил. вы что, говорю, нет, он шел с пуфиком, да, пуфика нет, он его стырил. Да вы что, говорю, посмотрите на меня. Давайте ментов вызывать. Я при них там висел этот аппарат, набирать, вызывать милицию. Что mm -hmm. mm -hmm. я им скажу, тут меня задержали, я стырил пуфик. Тот раз ну, по руке мне ударил, чтобы я не звонил mm -hmm. туда. Ну, в итоге дурная ситуация получается. В итоге они меня отпустили. Хотя Камеры один там порывался было, уже да. меня, это самое, как тот, который, ему когда сказали, тот его друг, что да, действительно он с пуфиком шел. Что он мог сделать? Куда ты Буфик-то? За угол поставил. Куда за а потом. ты загнал его? Там так оставил? что интересно, когда я его провел, назад шел, его там уже не было.